память Володи Высоцкого. Хочу прочитать его стихи о любви. Да-да, прочитать, а не спеть. А еще я очень хочу преклонить свою голову перед его великим творчеством. Спасибо тебе, Володя, за все, что ты сделал для нас в этой жизни. Красивых любят чаще и прилежней, веселых любят меньше, но быстрей. И молчаливых любят только реже, зато уж если любят, то сильней. Не кричи нежных слов, не кричи, до поры подержи их в неволе, пусть кричат пароходы в ночи. Ну а ты промолчи, промолчи, поспешишь и ищи ветра в поле. Она читает грустные романы, ну пусть сравнит, и ты доверься ей, ведь появились черные тюльпаны, чтобы казались белые белей. Не кричи нежных слов, не кричи, до поры подержи их в неволе, пусть кричат пароходы в ночи. Ну а ты промолчи, промолчи, поспешишь и ищи ветра в поле. Слова бегут, им тесно, ну и что же, ты никогда не бойся опоздать, их много слов, но все же, если можешь, скажи, когда не можешь не сказать. Не кричи нежных слов, не кричи, до поры подержи их в неволе, пусть кричат пароходы в ночи, ну а ты промолчи, промолчи, поспешишь и ищи ветра в поле. Мне каждый вечер зажигают свечи, и образ твой окуривает дым. И не хочу я знать, что время лечит, что все проходит вместе с ним. Я больше не избавлюсь от покоя, ведь все, что было на душе, на год вперед, не ведая, она взяла с собою. Сначала в порт, а после в самолет. Мне каждый вечер зажигают свечи, и образ твой окуривает дым. И не хочу я знать, что время лечит, что все проходит вместе с ним. В душе моей пустынная пустыня, ну что стоите над пустой моей душой? Обрывки песен там и паутина, а остальное все она взяла с собой. Теперь мне вечер зажигает свечи, и образ твой окуривает дым. И не хочу я знать, что время лечит, что все проходит вместе с ним. В душе моей все цели без дороги. Поройтесь в ней, и вы найдете лишь две полуфразы, полудиалоги, а остальное Франция, Париж. И пусть мне вечер зажигает свечи, и образ твой окуривает дым. Но не хочу я знать, что время лечит, что все проходит вместе с ним. Люблю тебя сейчас, не тайно, на показ, не после и не до, в лучах твоих сгораю, навзрыд или смеясь, но я люблю сейчас, а в прошлом не хочу, а в будущем не знаю. В прошедшем я любил, печальнее могил, все нежное во мне скрылит и стреножит. Хотя поэт поэтов говорит, я вас любил, любовь еще быть может, так говорят о брошенном, отцветшем. И в этом жалость есть и снисходительность, как к свергнутому с трона королю. Есть в этом сожаление об ушедшем, стремление, где утеряна стремительность, и как бы недоверие к «я люблю». Люблю тебя теперь, без мер и без потерь. Мой век стоит сейчас, я вен не перережу. Во время, в продолжение, теперь я прошлым не дышу и будущим не брежу. Приду и вброд, и вплавь к тебе, хоть обезглавь, с цепями на ногах и с гирями по поду. Ты только по ошибке не заставь, что после «я люблю» добавил я, что буду. Есть горечь в этом буду, как ни странно, поддельная подпись, червоточина, и лаз для отступления про запас, бесцветный яд на самом дне стакана, и словно настоящему пощечина, сомнение в том, что я люблю сейчас. Смотрю французский сон с обилием времен, где в будущем не так, и в прошлом по-другому. К позорному столбу я пригвожден, к барьеру вызван я языковому. Ах, разность в языках, не положение крах, но выход мы вдвоем поищем и обрящем. Люблю тебя и в сложных временах, и в будущем, и в прошлом настоящем. Здесь лапы у ели дрожат на весу, здесь птицы щебечут тревожно, живешь в заколдованном диком лесу, откуда уйти невозможно. Пусть черемухи сохнут бельем на ветру, пусть дождем опадают сирени, все равно я отсюда тебя заберу во дворец, где играют свирели. Твой мир колдунами
на 1000 лет, укрыт от меня и от света. И думаешь ты, что прекраснее нет, чем лес заколдованный этот? Пусть на листьях не будет росы поутру, пусть луна с небом пасмурным в ссоре, все равно я отсюда тебя заберу, светлый терем с балконом на море. В какой день недели, в котором часу, ты выйдешь ко мне осторожно, когда я тебя на руках унесу, туда, где найти невозможно. Украду, если кража тебе по душе, зря ли я столько сил разбазарил. Соглашайся, хотя бы на рай в шалаше, если терем с дворцом кто-то занял. Наверное, я погиб. Глаза закрою. Вижу, наверное, я погиб, робею. А потом, куда мне до нее? Она была в Париже. И я вчера узнал, не только в нем одном, какие песни пел я ей про север дальний. Я думал, вот чуть-чуть, и будем мы на «ты». Но я напрасно пела полосе нейтральной. Я глубоко плевать, какие там цветы. Я спел тогда еще. Я думал, это ближе, про юг. И про того, кто раньше с нею был. Но что ей до меня? Она была в Париже. Ей сам Марсель Марсо чего-то говорил. Я бросил свой завод. Хоть в общем был не вправе. Засел за словари. На совесть и на страх. Но что я от того? Она уже в Варшаве. Мы снова говорим на разных языках. Приедет, я скажу по-польски. Прошу, пани, прими таким, как есть. Не буду больше петь. Но что ей до меня? Она уже в Иране. Я понял, мне за ней, конечно, не успеть. Она сегодня здесь, а завтра будет в Осле. Да, я попал в просак. Да, я попал в беду. Кто раньше с нею был, и тот, кто будет после, пусть пробуют они. Я лучше пережду. Когда вода всемирного потопа вернулась вновь к границе берегов, из пены уходящего потока на берег тихо выбралась любовь и растворилась в воздухе до срока. А срока было 40 сороков, и чудаки еще такие есть. Вдыхают полной грудью эту смесь, и ни наград не ждут, ни наказания, и думают, что дышат просто так. Они внезапно попадают в такт такого же неровного дыхания. Я поля влюбленную постелю, пусть поют во сне и наяву. Я дышу, и значит я люблю, и я люблю, и значит, я живу. И много будет странствий, и скитаний. Страна любви – великая страна. И с рыцарей своих для испытаний все строже станет спрашивать она. Потребует разлук и расстояний, лишит покоя, отдыха и сна. Но вспять безумцев не поворотить. Они уже согласны заплатить любой ценой. И жизнью бы рискнули, чтобы не дать порвать, чтобы сохранить волшебную невидимую нить, которую между ними протянули. Я поля влюбленным постелю, пусть поют во сне и наяву. Я дышу, и значит, я люблю, и значит, я живу. Но многих захлебнувшихся любовью не докричишься, сколько ни зови. Им счет ведут молва и пустословия, но этот счет замешан на крови. А мы поставим свечи в изголовье погибших от невиданной любви, и душам их дано бродить в цветах, их голосам дано сливаться в такт, и вечностью дышать в одно дыхание, и встретиться со вздохом на устах, на хрупких переправах и мостах, на узких перекрестках мироздания. Свежий ветер избранных пьянил, с ног сбивал, из мертвых воскрешал, потому что если не любил, значит и не жил, и не дышал. В следующих наших встречах мы стихами и прозой будем продолжать разговор о жизни и наших чувствах. До новых встреч!